Namaskar, Dobre Pazlawatwa Ganesha to help. Я доктор Дилип. И сегодня у нас очень интересная тема Инду Лагна. Инду это один из имя Луна. Луна. И Луна есть история. Что когда была похитание Шушени море, самудра Мантан, Луна са господа Лакшми, богини богатства, был в море. Ну, одна смысл такой, что он очень ближе богини Лакшми, богини богатства, богини, которые дают нам все материальные вещи. Не только материальные, но материальные. Она еще много чего дает. Там есть разные Лакшми, она знания тоже дает и еще много. Но материальный. У нас сейчас фокус на денег, богатство, дом, квартира и всякие удовольствия. Для их, кто ответственный, это богини Лакшми, Чандрама, его брат. И от Чандрама мы создаем особый лагна, который показывает материальное благополучие, и это называется Инду Лагна. Инду Лагна. Как мы его смотрим, как мы его считаем, мы об этом будем говорить, потом будем говорить, что смотрит, как мы можем догадаться, сколько благополучный у нас Инду Лагна, сколько денег человеку может быть. Это все вопросы мы будем посмотреть от точки зрения классика, как наши мудрецы написали. Самый первый мы должны смотреть, какой зодиак у нас на лагне. Значит, на первом доме какой зодиак. Вот это надо читать 9. Значит, надо читать до 9 дома. От первым дом. Например, на этом кундали. На этом кундали у нас в первом доме есть Виси. Например, Виси. То мы будем читать отсюда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 здесь. А здесь есть зодиак, который относится Меркурий. Меркурий относится. Потом, что нам надо делать? Нам надо смотреть Кала. Кала это особый номер, который относится от каждой планеты разный номер. Поэтому я здесь создал такая таблица. Это буквы индийские, потому что я по-индийски тоже снимаю. Но здесь вверх написано наши русские буквы. Это Солнце, это Луна, это Марс, это Меркурий, это Юпитер, это Венера, это Сатурн. Эта цифра называется Кала. Кала, который люди очень ближе Господь Кришна. Они, наверняка, слышали, что у Кришны были все 16 кала. Все 16 кала. А как он был относится линии с Луна, поэтому у Луна есть 16 кала. Если здесь на 9 доме от лагна будет зодиак рак, то значит получается 16. То мы должны запомнить это. Например, у Солнца самый больше. Он король. Он и есть source, источник Вселенной. Что мы посмотрим. То, потому что если мы есть, тогда есть Вселенная. Если Солнца нет, мы точно нет. И он дает 30. Ему дается 30 кала. После Солнца Луна, Сариса, сам брат богини Лакшми. И она получает 16 кала. После этого Венера. Венера это планета любовь, богатство, материальное благополучие. И еще, что мы не посмотрим, все блестящие вещи, все деньги, это все, которые квартиры, машины, все как кинозвезды, это известность, все дает нам Венера. Поэтому он получает здесь, потому что разговор в данный момент по поводу материального удовольствия, он получает здесь 12 номер. 12. После этого Юпитер. Да, Юпитер. Он гуру, он сатвический. Ну, вы должны смотреть, какие бхава, какие дом он исправляет. Карака.
не исправляет, а какой дом он карка? Он карка второй дом, который дом семья, благополучие и денег. И вещь, которую мы ценим. Но в данный момент все ценят деньги, поэтому он относится к денег тоже. Он еще карка, сигнификатор, пятой дом, который показывает хорошие дела от прошлом рождения, и от этих хороших дела мы можем получать внезапный прибыль. 11 дом, который против пятой, то отсюда тоже Юпитер относится к денег и материальной благополучие. И он еще сигнификатор 9 дом, который опять судьба, философии, высшие знания, но кроме этого, это good luck. Судьба, хорошая судьба. А если хорошая судьба, больше часть читается для относится денег и материальной благополучие. И потом 11 дом. То Юпитер много чего относится к денег в самом деле. Поэтому он тоже получает здесь 10 номер. Меркурий, Син, Луна. Син, Луна, Меркурий. Получает половина номер, чем Луна, 8. Луна 16, Меркурий, Будда, 8. И Марс, он сигнификатор 6 дом со Сатурн. И поэтому он получается 6 дом, ну, далее запомнит 6. 6 номер Сатурн, самый последний, получает только 1. Сатурн почему самый последний? Первый, он самый далеко от Солнца. Второй, он показывает у нас люди, которые бедные, люди, которые слабые, старые, вещь, которые уже не живой. Например, так можно запомнить, что он получает здесь только 1 кала. Несаргик вала, когда мы говорим по поводу сила, несаргик, тогда тоже он самый слабый в этом смысле. То вот эта таблица можно запомнить. Я здесь по русскому напишу, что это у нас не граха. В самом деле то граха. Планет это неправильное слово. Ну, напишем планет. Планет. Потому что граха, как Луна, мы все знаем, что он не планет. Граха больше правильный. Граха значит такой вещь, который очень большой, тяжелый, который как гость в космосе, который крутится, как мы здесь были. Сейчас мы здесь, потом мы здесь не будем, мы тоже как гость. И который справляет наш ум и хочет его определенной судьба, зависимость нашей кармы. То это называется граха, который хватает наш ум, мысли. Грехи не сам приходят от руками, что ты это делаешь. Они исправляют наши мысли. Зависимость нашей кармы. То поэтому граха кала. Кала просто не знаю как перевод. Ну, напишу по-русски просто кала. Кала. То, например, сейчас мы знаем, какой планет, сколько кала. И мы знаем, что такое инду лагна. Это для посмотреть богатство, удача, материальное благополучие, известность и так далее, и так далее. Значит, если мы выбираем карьер кого-то, мы должны обязательно посмотреть на инду лагна, где это планет. Потому что если он в 6 доме особенный, то его или в 8 доме, и он не посмотрит инду лагна, не ваша лагна, и не на свой доме, тогда нельзя его говорить человеку, что он может давать это карьер. Это карьер будет для ему только хуже делать, очень хуже может делать, особенно для денег. Кроме этого, как мы читаем инду лагна, сейчас посмотрим еще раз. От лагна посмотрим 9 дом, посмотрим его исправитель и смотрим, сколько оценки он здесь получает и напишем себя. После этого от Луна посмотрим 9 дом, посмотрим какой там зодиак, его исправитель, его посмотрим на этой таблице и посмотрим какой оценки он здесь получает, его тоже напишем. Потом мы получили 2 уже оценки, их как можно добавляем друг друга, например, 2 и 2, 4.
И посмотрим, сколько у нас сумма получил. Если это сумма меньше 12, если меньше 12, тогда читаем это цифр от Луна, где Луна у вас на натальном карте. Например, это у нас карта. Если вот мы Лагна посмотрели на 9 дом, у нас получился Gemini, Близнецы, его справитель Меркурий, он получает 8. От Луна посмотрим, 9 дом, от Луна 7, это 8, 9, опять получается Дева, его справитель опять Меркурий, он тоже 8. То 8 и 8 получился 16, больше чем 12. Но если было это меньше 12, то где у нас Луна есть, например, было 4, то мы отсюда читали 1, 2, 3, 4. А потому что у нас больше 12, мы сейчас уменьшаем его. Уменьшаем 12 от этой цифры. Например, 16 мы минус делаем 12. Получилось 4. А если все равно было больше цифр, то еще раз 12 уменьшаем. Да, эта цифра не будет меньше 12. То у нас получил 4. Поэтому от Луна читаем 1, 2, 3, 4. Здесь будет у нас Инду Лагна. От Луна 4 месте. То если Инду Лагна от Луна есть кендра, значит 1, 4, 7, 10 дом или трикона, значит от Луна 5 дом или 9 дом, это читается хорошо, очень хорошо. Если 6, 8, 12 от Луна, то это читается не очень хорошо. Это не значит вообще плохо. Это означает, что человек должна будет какие-то другие вещи тоже надо смотреть. Тогда можно сказать, плохо или нет. Но это один из критериев, что Инду Лагна от Луна, если на кендра трикона, это хорошо. Смотрим это кундали здесь. От Лагна в 9 доме есть зодиак Стрелец. Его справитель Юпитер, который получает оценки 10. 10 мы написали. От Луна. Луна у нас здесь. От Луна 9 дом будет это дом, где зодиак Лев. Его справитель Солнце, который получает 30. 30 и 10. Получилось 40. Поэтому от 40 будем уменьшать 12. Посмотрим. Или мы можем его разделить. Например, 40 и 12. 3 раза. И будет 36. И потом, лучше так понятно будет, что 40 и 12, 3, 36 и 40 минус 36, 4. Это цифра мы возьмем от Луна. То 4 мы, если отсюда читаем, Луна здесь, 1, 2, 3, 4, 12 дом. Здесь получилось у нас Инду Лагна. Но это 12 дом, но это 12 дом от Лагна. Нам надо читать от Луна. От Луна это все равно 4, это все равно хороший. Да, если от овой стороны это хорошо, как здесь, то это еще лучше, но это тоже хорошо. Сами здесь читается по отношению Луна. Кроме этого, что мы посмотрим, как всегда, что Инду Лагна какие планеты. Если там есть много планет, это очень хорошо. Если они благоприятны, очень хорошо. Если даже это малефик, значит злые планеты, ну на свой зодиак, это тоже очень хорошо. Это читается Котесвар йога. Кроме этого, если от Инду Лагна втором доме много планет, потому что второй дом это сам дом деньги. Если на 11 доме
от Инду Лагна есть планет, очень хорошо. Если много планет посмотрят Инду Лагна, тоже хорошо. Планет, который от Инду Лагна, Кендра Трикона. Кендра значит, если от Инду Лагна 1, 4, 7, 10 дом планет есть, отлично. В этом доме, 9 дом тоже хорошо. Когда их Даша, Махадаша будет, они будут хорошо в смысле денег. Кроме этого, если есть отношения между исправитель Инду Лагна и ваши лагны, они как-то друг друга смотрят, или вместе сидят, или на перевертан друг друга на зодиак, то очень хорошо. Исправитель Инду Лагна как-то есть относится от 5 дом, 9 дом, 2 дом, 11 дом, 9 дом, их хозяин, если друг друга смотрят, если вместе, или на перевертан, значит на друг друга зодиак, то это тоже отличный йога. Плохий йога, как можно сказать, что человек не будет очень богатый. И если на Инду Лагне нету никакой планет, это не очень хорошо. Потом его исправитель тоже сидит в 6, 8, 9. Ни один планет не посмотрит Инду Лагну, а который смотрят, они малефик, значит Марс, Раху, Кету, Сатурн, и они не на свой зодиак, не на свой экзальтированный зодиак, а вместе это они на свой брак, например, Сатурн сидит на зодиаке Солнца и смотрит Инду Лагна, то это не очень хорошо. Так мы будем читать и смотреть. Например, это кундали, если мы посмотрим, мы уже прочитали, что Инду Лагна будет здесь. Но от Инду Лагна, если мы посмотрим, в 2 доме Кету, это его исправитель Венера здесь сидит и смотрит Инду Лагна. То есть исправитель Кету смотрит Инду Лагна, хороший знак. 1. 2. Исправитель Лагна. Это Лагна была у нас виси, смотрит Инду Лагна. Очень хорошо. Исправитель 11 дом от Лагна и 5 дом от Инду Лагна, Солнца, тоже смотрит Инду Лагна. Очень хорошо, очень хороший человек, кто-то о смысле денег какой-то известный, может быть, бизнесмен какой-то такой. И очень хороший кундали о смысле денег. Если мы говорим денег, материальное благополучие, об этом смысле. Луна здесь на Кендра, это очень отлично. И Сатурн тоже на Трикона от Инду Лагна. А когда Сатурн на Трикона, это очень один из благополучных вещей. Потому что Сатурн решает очень много, и если он на собой на той стороне, то это всегда хорошо. Это кундали тоже, если мы посмотрим, Инду Лагна здесь, и от него Тором дом, который дом денег, очень много планет. И один из Солнца на свой экзальтированный знак, очень хорошо. И там Меркурий и Венера. Меркурий, Венера, это сам по себе называется Лакшми Нарайан йога. Лакшми, богини Лакшми, очень ближе Венера и Меркурий ближе Нарайан, Господин Вишну. Поэтому здесь есть у нас Лакшми Нарайан йога, кроме этого Солнца на своем экзальтированном знаке от втором доме. Тоже человек очень богатый может быть. И это кундали есть Амбани. Вы можете читать Мукеш Амбани. Один из миллиардер, очень богатый человек. И если от Инду Лагна посмотрим, Марс на 3 дом нормально, неплохо. И самый главный это Марс исправитель Лагна. И здесь Юпитер, который исправитель Инду Лагна, посмотрит Марсу от 7, 8, 9. Исправитель Инду Лагна посмотрит Лагна, и исправитель Лагна Марс смотрит Инду Лагна. То связь есть между Лагна и Инду Лагна. Через их хозяин.
то очень хорошие кундали. То я думаю, вам понравилось это. Если понравилось, поставите лайк, поделиться и подписаться на мой канал. Не забудьте это нажимать колокольчик. Кроме этого, там есть линк, ссылки в Facebook, Instagram, контакты. Пожалуйста, если вам понравилось, вы можете подписаться, нравится, поставить. Будем встретиться на следующем видео. Какой-то другой топик, у вас есть какой-то совет, на какой топик вы хотите, что я говорил в видео или сказал, напишите. Будем встретиться скоро на следующем видео. До этого. Намашкар.